Представьте себе, вы находитесь на орбите Земли. Вокруг полная тишина, вакуум космоса, где не существует ни единого звука. Но вдруг эту тишину пронзает стук, будто кто-то снаружи вашей капсулы настойчиво пытается войти. Это не сцена из фантастического фильма, а реальность, с которой столкнулся первый китайский космонавт Янь Ливэй в октябре 2003 года. Эта загадка до сих пор не получила объяснения, и если мы не разгадаем ее природу, однажды она может стоить жизни целому экипажу или привести к потере миссии стоимостью в миллиарды долларов. Чтобы понять масштаб проблемы, представьте себе аналогию. Вы в подводной лодке на глубине нескольких километров, и вдруг слышите стук, который не может объяснить ни один из ваших приборов. В подводных лодках любой неизвестный звук ассоциируется с возможной поломкой, протечкой или даже приближением вражеского судна. В космосе ставки еще выше. Любая аномалия ставит под угрозу не только вашу жизнь, но и весь ход экспедиции. В истории освоения космоса подобные случаи всегда становились поводом для пересмотра протоколов безопасности и запуска масштабных расследований. История Яня Ливэя – это не просто личная драма одного астронавта. Его полет должен был стать триумфом китайской науки и первым шагом Китая в большой клуб космических держав. Он провел на орбите 21 часа, и все это время был сосредоточен на выполнении десятков экспериментальных задач. Но привычный ход миссии нарушил странный звук – стук, похожий на удары деревянного молотка по металлическому корпусу корабля. Звук повторялся с определенной периодичностью, будто кто-то хотел привлечь внимание экипажа. Он даже попытался рассмотреть источник аномалии через иллюминатор, но так ничего и не обнаружил. Когда Янь Ливэй сообщил о случившемся инженерам на Земле, началось масштабное расследование. Инженеры перебрали все возможные варианты. От стандартных технологических сбоев до необычных погодных явлений, которые могли отразиться на корпусе корабля. Но ни одна из гипотез не подтвердилась. Это был не единичный случай. Через 2 года экипаж Шэньчжоу-6 услышал тот же самый стук. А еще через 3 года на борту Шэньчжоу-7 история повторилась вновь. 3 миссии, 3 разных экипажа, один и тот же аномальный звук. В вакууме звук невозможен. Это аксиома физики, которую не оспаривает ни один ученый. Для передачи звука необходима среда – воздух, вода или металл. В открытом космосе, где отсутствует атмосфера, звук не может распространяться обычным способом. Профессор Го Чер Хианг из Национального университета Сингапура подчеркивает, для передачи звука необходимы частицы, которые могут вибрировать и переносить энергию. В вакууме таких частиц нет. Но почему тогда космонавты слышат стук, исходящий будто бы снаружи? Рассмотрим исторические параллели. В миссии Аполлон-10 в 1969 году астронавты услышали загадочный свист на темной стороне Луны. Звук был настолько необычен, что вызвал обсуждение в прессе и даже попал в секретные отчеты НАСА. Позже выяснилось, что это были радиопомехи между командным и лунным модулями. В 21 веке экипаж Boeing Starliner столкнулся с пульсирующим шумом, который окончательно объяснили только после долгих тестов. Причиной стала акустическая обратная связь между кораблем и Международной космической станцией. Но в случае с Шэньчжоу ни одна из стандартных версий не подтверждается. Первое, что приходит на ум многим – микрометеориты или космический мусор. Однако при столкновении с корпусом даже мельчайшие частицы должны оставлять микроскопические повреждения, которые были бы легко обнаружены после возврата капсул на Землю. Инженеры тщательно обследовали каждый корабль, участвовавший в миссиях. Ни одной царапины или вмятины не нашли. Более того, системы мониторинга не фиксировали ни малейших отклонений в давлении или целостности оболочки. Вторая гипотеза – термическое расширение или сжатие металла при выходе из солнечной тени. Температура на поверхности корабля может меняться с минус 150 до плюс 120 градусов по Цельсию всего за несколько минут. Однако анализ показывает, такие перепады вызывают медленное и равномерное деформирование, а не резкие удары. Кроме того, на аналогичных кораблях других стран, российских «Союзах» и американских «Драгонах» подобных стуков не фиксировали, несмотря на десятки лет эксплуатации в схожих условиях. Еще одна теория – микровытекание воздуха или вибрации оборудования. В истории космонавтики были случаи, когда утечка воздуха из-за микротрещины приводила к появлению едва заметного шума,
Но в случае с Шэньчжоу все датчики давления работали штатно. Даже когда экипажи специально искали источник аномалии внутри капсулы, ничего не обнаружили. Все технические системы и оборудование были исправны. Можно вспомнить похожие инциденты и в гражданской авиации. В 1993 году, во время полета пассажирского самолета над Тихим океаном, пилоты услышали странный металлический скрежет. После экстренной посадки выяснилось, что причиной стал небольшой застрявший болт в обшивке крыла. Однако даже в этом случае был найден материальный источник шума, в отличие от загадки Шэньчжоу. Чем опасны такие аномалии? Если источник неизвестен, экипаж не может отличить безобидную особенность от реальной угрозы, например, начавшейся разгерметизации. История знает трагические примеры, когда незначительный проигнорированный сигнал в итоге приводил к катастрофе. В 1986 году на шаттле Challenger незначительное отклонение в температуре уплотнителя стало причиной взрыва. Если бы тогда инженеры внимательнее отнеслись к малейшим признакам аномалий, трагедии удалось бы избежать. Сегодня современные космические программы требуют многократной проверки каждого сигнала. После случаев с Шэньчжоу китайские инженеры ввели новые протоколы аудионаблюдения и регулярной диагностики на борту. Каждый необычный звук теперь фиксируется микрофонами и анализируется специалистами на Земле. На тренажерах для космонавтов моделируются ситуации, когда на борту возникает неизвестный шум. Экипаж учат действовать по строгим алгоритмам, локализовать источник, сверить показатели приборов, сообщить на Землю и подготовиться к возможной эвакуации. Но что делать, если никакая проверка не дает результата? В подобных случаях на помощь приходят междисциплинарные команды – инженеры, акустики, астрофизики, медики и даже психологи. Они анализируют не только техническую сторону, но и возможные психофизиологические причины. Например, может ли длительный стресс или микрогравитация повлиять на восприятие звуков? Однако и здесь не найдено ни одного убедительного объяснения, почему 3 разных экипажа услышали один и тот же стук. Возможно, разгадка кроется в особенностях конструкции Шэньчжоу. Некоторые специалисты выдвигают гипотезу о специфических резонансах металлических частей корпуса именно этого типа корабля. Но даже после компьютерного моделирования и испытаний на Земле удалось лишь частично воспроизвести похожие звуки, и то только при экстремальных условиях, которые редко встречаются в реальном полете. Сравним с ситуацией на других международных станциях. На Международной космической станции, где работают экипажи из России, США, Европы и Японии, периодически фиксируются необычные шумы, от вибраций насосов до щелчков в корпусе при стыковке модулей. Но все эти звуки удавалось объяснить с инженерной точки зрения. Китайский стук остается уникальным явлением, не имеющим аналогов. Психологический аспект также играет роль. В условиях изоляции, стресса и ограниченного пространства восприятие может обостряться. Некоторые исследователи указывают, что в состоянии повышенной тревоги даже небольшой шум воспринимается острее. Но эксперименты с виртуальной реальностью, в которых моделировали изоляцию и полет на орбите, показали, участники замечали лишь те звуки, которые действительно имели физическую природу. Психологическая теория не объясняет, почему стук на Шэньчжоу слышали разные люди в разное время. Если бы подобный аномальный стук прозвучал, например, во время полета на Марс, реакция экипажа могла бы быть абсолютно иной. В условиях длительной автономии, когда до ближайшей базы миллионы километров, любой неизвестный звук становится поводом для полной проверки всего оборудования. В таких случаях разработка новых систем диагностики и дистанционного мониторинга становится критически важной. Практические шаги, которые уже предприняты космическими агентствами. Во-первых, теперь на всех новых кораблях устанавливаются дополнительные микрофоны и датчики вибрации, которые записывают и анализируют все аудиосигналы в реальном времени. При обнаружении неизвестного звука система автоматически выделяет его и отправляет на Землю для детального изучения. Во-вторых, космонавтов учат новым протоколам. Если слышен неизвестный стук, нужно зафиксировать его параметры – время, частоту, силу, возможную локализацию, провести осмотр всех систем и доложить руководству. При необходимости подготовиться к экстренному возвращению или переходу в резервные модули. В-третьих,
Каждая миссия теперь получает обновленные инструкции по анализу необычных явлений, от визуальных аномалий до аудиосигналов. Инженеры на Земле обязаны рассматривать даже самые фантастические версии, чтобы не упустить потенциальную угрозу. В-четвертых, растет обмен данными между странами. Китай, Россия, США и Европа регулярно обмениваются отчетами о всех аномальных событиях на борту своих кораблей. Это позволяет быстрее выявлять закономерности и находить решения даже для самых редких случаев. Параллельно с этим ведется поиск новых методов космического мониторинга. Например, разрабатываются алгоритмы машинного обучения, способные по миллионам часов аудиозаписей предугадывать появление новых, неизвестных звуков. Искусственный интеллект учится отличать нормальные рабочие шумы от потенциально опасных сигналов и выдавать рекомендации экипажу в режиме реального времени. Можно вспомнить, что в 1970 году на Voyager 1 был зафиксирован таинственный гул на расстоянии более 14 миллиардов миль от Земли. Тогда специалисты считали, что это просто фоновый шум плазмы. Но дальнейший анализ показал, за этим сигналом скрывалось новое физическое явление – волны плазмы, ранее неизвестные науке. Возможно, и загадка Шэньчжоу однажды приведет к открытию новых процессов, происходящих в космосе. В конце концов, аномальные звуки — это не только риск, но и шанс для науки. История знает примеры, когда странные сигналы помогали раскрывать фундаментальные законы природы. В 1932 году радиоастроном Карл Янски зафиксировал необычные радиопомехи, которые позже оказались сигналом от центра нашей галактики. Если бы ученые тогда проигнорировали аномалию, открытие космического радиоизлучения задержалось бы на десятилетия. Возможно, загадочный стук на Шэньчжоу — это не просто техногенная проблема, а проявление неизвестных космических процессов. Например, взаимодействие магнитных полей, микроволновое излучение или даже новые формы материи, о существовании которых наука пока только догадывается. Пока нет точного ответа, нужно сохранять бдительность и использовать каждую аномалию как повод для расширения наших знаний. Интересно, что в последние годы космические агентства начали рассматривать аномальные сигналы как отдельный объект исследований. В рамках международных симпозиумов по безопасности обсуждаются сценарии, когда необъяснимые звуки могут стать индикатором новых угроз или, наоборот, путем к открытиям. Китайские специалисты даже предложили создать международный банк данных необычных аудиофеноменов, чтобы любые аномалии могли быть быстро идентифицированы и проанализированы экспертами со всего мира. Что же делать дальше? Вот несколько практических шагов, которые предлагаются для будущих миссий. Внедрять более чувствительные датчики и автоматические системы аудиоанализа на каждом пилотируемом корабле. Проводить регулярные тренировки экипажей по действиям при возникновении неизвестных звуков. Развивать международное сотрудничество по обмену данными об аномалиях. Использовать искусственный интеллект для поиска корреляций между разными типами аномалий и условиями их возникновения. Привлекать к анализу не только инженеров, но и специалистов смежных дисциплин – акустиков, материаловедов, психологов, астрофизиков. В заключение, история со стуком на борту Шэньчжоу — это не просто техническая загадка. Это напоминание о том, что освоение космоса всегда связано с неизвестностью. Каждый необъясненный сигнал требует максимального внимания, ведь за ним может скрываться как опасность, так и шанс для фундаментального открытия. Именно такие аномалии учат человечество быть внимательнее к деталям, не успокаиваться на достигнутом и постоянно совершенствовать методы исследования и безопасности. Ведь цена ошибки в космосе — это не только миллиарды долларов и годы труда, но и судьбы людей, доверивших свою жизнь науке. Так стоит ли бояться странных стуков в безмолвии Вселенной? Или принять их как неизбежную часть пути к новым открытиям? В любом случае, только наша настойчивость, открытость к анализу и готовность действовать сделают путешествия за пределы Земли по-настоящему безопасными и успешными. Остается только ждать новых миссий, новых данных и, возможно, когда-нибудь долгожданного объяснения того самого таинственного стука, который уже 2 с лишним декады не дает покоя лучшим умам планеты.